Вам не нужно искать мебельщиков, которые изготовят вам тумбу под телевизор под данный камин. Вы можете в нашем магазине заказать 2 в 1. И электрический камин паровой, и тумбу. Мы вам правильно подберем по вашим необходимым параметрам. То есть все зависит от пропорций телевизора, с какой стороны будет располагаться очаг, посередине, справа, на какой высоте он от телевизора будет располагаться. Все моменты, все нюансы соблюдем. Мы сможем подобрать также тумбу из различных материалов, начиная ЛДСП, МДФ, керамогранит, кварцевый агломерат, натуральное дерево, лофт, классический стиль, современный стиль. То есть очень большая палитра цветов, текстур, и